Следующим этапом исследования является аускультация сердца. Аускультация осуществляется по следующим правилам. Пациент должен находиться как в вертикальном, так и в горизонтальном положении. Мы его выслушиваем стоя. Если он из-за своего состояния не может стоять, то сидя. Обязательно лежа, на левом боку, на правом боку. Если позволяет состояние, то после некоторой физической нагрузки. В помещении должно быть тихо, комфортно, светло и тепло. Начинаем аускультацию с митрального клапана, далее аортальный, далее клапан легочной артерии, трикуспидальный клапан и точка Боткина-Эрба. Для аускультации мы должны найти верхушечный толчок, руку за голову, верхушечный толчок найден, он локализуется в пятом межреберье на 1,5 сантиметра внутри от левой среднеключичной линии. Руку можно опустить. Одной рукой придерживаем пациента, другой устанавливаем фонендоскоп. Выслушав митральный клапан, приступаем к аускультации аортального, который точка его выслушивания находится во втором межреберье справа в грудине. Далее выслушиваем клапан легочной артерии. Точка его выслушивания второе межреберье слева. Далее мы выслушиваем трикуспидальный клапан. Точка его выслушивания находится справа у грудины, пятое межреберье. И после этого пятая точка, точка Боткина-Эрба. Третье межреберье слева у грудины. Точка Боткина-Эрба позволяет выслушать клапан аорты. Хорошо слышны шумы при недостаточности аортальной, если имеется этот порог. В данном случае патология не обнаружена, тоны сердца ясные, ритмичные. Аускультация сердца обязательно должна выполняться и в горизонтальном положении. Тоже находим верхушечный толчок. И начинаем аускультацию. Поочередно выслушиваем все точки. Далее поворачиваем пациента на левый бок. Обращаю внимание на то, что сердце сдвигается и верхушка тоже в таком положении на несколько сантиметров левее. Далее выслушиваем пациента на правом боку.
и оцениваем полученные результаты. Тоны сердца ясные, ритмичные. Обязательно мы должны пациента после физической нагрузки послушать. Для этого просим сделать 15-20 движений. Можно поприседать. Пожалуйста. После физической нагрузки проводим аускультацию сердца. Руку за голову, пожалуйста. Находим верхушечный толчок. Оцениваем результаты аускультации. Тоны сердца ясные, ритмичные.